Друзья, приветствую вас на канале, посвященном погоде рынка недвижимости Кипра. Сегодня мы с вами будем подводить итоги прошедшего января месяца 2026 года и будем говорить о провинции Фомагуста, или точнее, так сказать, той части, которая подконтрольна южной части острова Кипр. Ну, вы знаете, что остров Кипр разделен на северный и на южный. Итак, друзья, с цифрами попробуем разобраться, что произошло за месяц, то есть отследим колебательные процессы длиной в один месяц. И в конце видео посмотрим, что же произошло с недвижимостью в данной провинции на протяжении 12 месяцев, то есть на протяжении одного года. Друзья, смотрим подготовленный мною материал. Надеюсь, вам будет интересно. И, как я люблю говорить, через призму времени и цифр попробуем совместно с вами разобраться с теми процессами, которые я наблюдал на рынке жилой недвижимости острова Кипр, благодаря статистическим данным, которые мне любезно предоставляет компания Olymp Consulting. Перед вами традиционная, в общем-то, картинка, да, мы говорим о административно-территориальном делении острова на северную часть, видите, да, здесь живут турки-киприоты, южная часть это греки-киприоты живут. Сегодня мы говорим о провинции Фомагуста. Вот здесь видите, зеленая полоса, это демаркационная линия, ну, по-моему, так она называется. Если не прав, напишите, вот она делит так остров. И вот эта часть, всего лишь часть провинции Фомагуста, где находятся достаточно, ну, знаменитые для туристов с бывших советских республик, сюда любят приезжать, это Айанапа и Протарас. Итак, мы видим, что остров Кипр делится на 6 провинций. Провинция Никосия, провинция Кирения, Фомагуста, Ларнака, Лимассол и Пафос. Сегодня мы говорим о провинции, видите, Фомагуста. Переходим к следующему слайду. Здесь мы с вами разберемся с краткосрочными процессами длиной в один месяц, что произошло с недвижимостью в провинции. Мы также посмотрим административно-территориальное деление. Ну, давайте посмотрим, ну, сверху вниз будем смотреть. Да. Сначала мы видим карту. Вот этот кусочек провинции, которая относится к южной части острова, видишь, отрисовывает границы карта Google Map, то есть совсем небольшой ну, кусочек такой, да. Также, друзья, мы видим внизу, что это административно-территориальное деление, а точнее, ну, это, как оно называется, картографы это называют ценовые зоны, а на самом деле это населенные пункты, которые входят в провинцию Фомагуста. То есть названия населенных пунктов вы можете прочитать, они здесь присутствуют. И как бы вот на самом деле мы сейчас будем говорить в целом о жилой недвижимости. Сюда входят и новое жилье, и старое жилье. Вот здесь видите класс А, Б, С, Д, Е, Ф. То есть больше всего здесь нового жилья, конечно, но старое тоже присутствует, поэтому я сделал такую смешанную выборку. Период исследования у нас сравниваем январь 2026 год с декабрем 2025 года. В целом видим, что снижение по провинции минус 0,15%. Давайте на примере посмотрим просто вот этих популярных туристических зон, да, или курорты, города, куда, или населенные пункты, куда любят приезжать из постсоветских республик туристы. То есть Айанапа, видим 3717 евро стоимость квадратного метра. Мы сейчас говорим о всем жилье. Сюда единственное, что не входят вот эти дорогущие виллы с земельными участками, там, которые свыше там, миллиона стоят и больше. То есть это жилье, вторичный рынок. И вот город Айанапа, друзья, если вы обратите внимание, единственный населенный пункт, который показал за месяц незначительную динамику роста. Все остальные показали снижение. Ну и про Тарас давайте мы посмотрим.
Так, про Тарас. Здесь разница в стоимости вы уже почувствовали. Да? Если в Айнапе 3717 евро, то про Тарасе 5341 евро стоимость квадратного метра. Напомню вам, сюда в выборку попало все жилье, которое, так сказать, продается в провинции, ну, которое попадает в наше поле зрения, конечно. Вопрос часто, который мне задают, откуда информация. Друзья, мы мониторим, я и компания Lim Consulting, мониторим крупные интернет-порталы, в данном случае это Базараки, с 2019 года, да, то есть у меня огромный массив данных уже есть о процессах, которые происходили с рынком. Поэтому я использую научную методологию, я занимаюсь наукой, показываю вам вот эти все процессы, используя метод статистического анализа. То есть мы можем достаточно точно понимать, что происходит с рынком недвижимости. Естественно, на данное программное обеспечение у меня есть патент, есть авторское право, но это все зарегистрировано в Украине. Итак, увидели, разница достаточно большая. Все остальные населенные пункты можете сами прочитать. И тоже вопрос, который мне часто задают, вот эти какие-то циферки, вот эта недвижимость, вот давай лучше какой-нибудь там покажи жилищный комплекс. Друзья, ну еще раз повторяюсь, и, наверное, и буду повторяться, потому что меня смотрят все больше и больше людей, которые русскоязычные на Кипре. Я просто это вижу через Google Аналитик мне дает срез потенциальных, так сказать, людей, которые меня смотрят. Так вот, друзья, я не занимаюсь продажей недвижимости, ни в коем случае не претендую на хлеб вот этих риэлторов. Да? То есть моя цель это исследовать рынок и через, как я люблю говорить, призму цифр и времени пытаться разобраться, что же все-таки происходит с рынком недвижимости, а цифры нужны для того, чтобы вы или потенциальный продавец мог сориентироваться, сколько стоит его недвижимость. Для этого ему просто необходимо найти населенный пункт, увидеть стоимость квадратного метра, умножить стоимость квадратного метра на количество метров в техническом паспорте на квартиру, на апартаменты. Технический паспорт на Кипре также присутствует, как и в Украине, и получить среднюю рыночную стоимость. Напомню вам, среднюю рыночную стоимость объекта недвижимости, который планируется продать, да, или же купить. Та же самая история. Покупатель может сориентироваться без помощи риэлторов о стоимости того или иного объекта жилой недвижимости. Сейчас мы говорим о жилой недвижимости. Итак, среднее арифметическое число в среднем по провинции Фомагуста 2829 евро, что показало нам незначительную динамику за месяц снижения минус 0,15%. Следующий, друзья, слайд. Здесь мы уже подведем итоги, так сказать, и что рассмотрим, что произошло с недвижимостью на протяжении 1 года. Будем говорить о тенденциях. Период сравнения январь 2025 год, видим 2758 евро стоимость квадратного метра. И в январе 2026 года это 2829 евро. То есть практически весь год видели снижение стоимости квадратного метра, ну, за исключением вот этого января месяца. То есть это называется тенденцией, показывают незначительный, но все-таки рост. Вверху мы можем прочитать, рост в годовом измерении составил плюс 2,56%. Среднее арифметическое число внизу, видите, период сравнения январь 2026 с январем 2025 года. Видим, что в январе 2026 года в целом по провинции это 2829 евро, что показало рост в годовом измерении 2,56%. Друзья, это очень даже вполне адекватный рост недвижимости. Люди, которые вам говорят о том, что недвижимость может вырасти на 25%, где-то слышал, вот реально слышал, причем от местных YouTube-блогеров, которые показывают рынок недвижимости на Кипре. Ну, это, скорее всего, фантазия людей, которые хотят продать что-то. Не бывает так, чтобы рынок недвижимости он достаточно инертен, это не фондовый рынок, чтобы стоимость выросла
там за год на 25%. Это, друзья, абсолютно неправда. А вот на 2,5% это правда. Почему? Объясню. Вверху вы видите макроэкономические показатели, которые характеризуют состояние экономики. Прошедший 2025 год, понятно, что мы сейчас о январе говорим 2026 года, но применяется еще, так сказать, смотрим макроэкономические показатели прошедшего года. Так вот, если вы посмотрите, инфляция в 2024 году была, да, и в 2020, 20, вернее, пятом 2%, хотя она будет скорректирована вот в конце февраля. Я думаю, что Евростат даст уже по факту, сколько была инфляция. Я думаю, что процента 3, наверное, ну, может, 2,5 точно, как в 2020, вот здесь 4 год, видите, да. Поэтому, что такое инфляция, вы знаете. Очень кратко напомню, существует закон стоимости, который гласит о следующем, что экономика работает сбалансированно в том случае, когда количество напечатанных денег, фиатных денег, там есть еще агрегат М0, М1, М2, то есть общее количество денег, которое находится, так сказать, в обороте, да, соответствует общему количеству выпущенных или произведенных товаров и услуг в том или ином государстве или стране. То есть тогда вот этот баланс существует. Как только количество денег становится больше, то есть печатают вертолетные деньги, происходит что, друзья? Совершенно верно. За эти уже обесцененные деньги можно купить все меньше, меньше товаров и услуг. А недвижимость является таким же товаром. Так вот, при инфляции здесь 2%, пока, но будет 2,5%, рост в годовом измерении 2,60%, говорит недвижимости, да, показываю внизу, или здесь можно смотреть, говорит о том, что, друзья, недвижимость ваша за год не подешевела. Так как любят говорить продавцы недвижимости, что недвижимость это такая тихая гавань, которая сохраняет ваши деньги, а если вы, в общем-то, приобретаете недвижимость и сдаете ее в аренду, вы получаете еще и пассивный доход, то несложно посчитать инвестиционную привлекательность того или иного объекта жилой недвижимости. Так вот, если просто вы купили недвижимость, за год она у вас, друзья, что не обесценилась, как другие товары и услуги на острове Кипр, в данном случае провинция Фамагуста. Надеюсь, я объяснил достаточно популярно, почему рынок недвижимости в такой ситуации, я говорю, ведет себя адекватно. С февраля месяца, вот уже это будет в марте месяце, я буду записывать видео, где мы будем говорить о пассивном доходе, то есть об инвестиционной привлекательности, ну, о жилой недвижимости будем говорить. Если будет интересно, пишите, можем какие-то другие темы придумать. Ну, не придумать, а я могу подготовиться, то есть это, как оно называется, я человек уже в таком возрасте, когда интеллектуальный зуд мешает спокойно, так сказать, доживать свой век. Да. Поэтому пишите, интересно, если темы будут, могу подготовить, причем достаточно квалифицированно. У меня есть, как оно называется, компетенции в этом плане. Да, я могу достаточно интересно и аргументированно готовить материал, который касается исследования рынка недвижимости. Итак, друзья, пришло время прощаться. Для того, чтобы вы знали, что происходит с рынком недвижимости острова Кипр, вам необходимо что сделать? Правильно, друзья, подписаться на мой канал. Вы также можете лайки, дизлайки ставить данному видео. А еще вы должны помнить, что я ваш скромный слуга и компания Олимп Консалтинг готовит для вас ежемесячные обзоры рынка недвижимости острова Кипр, которые, в общем-то, помогут вам не заблудиться в каменных джунглях рынка недвижимости острова. Друзья, до следующих встреч!